Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Киев предоставит факты вторжения тяжелой военной техники в Украину со стороны Федерации для международного реагирования. Об этом сообщил Петр Порошенко в телефонной беседе президенту Европейского совета Герману Ван Ромпею. Глава государства обратился с просьбой включить украинский вопрос в повестку дня Европейского совета 16 июля. Герман Ван Ромпей заверил, что это обязательно будет сделано. Президент Петр Порошенко отметил, что ожидает четкой и решительной реакции ЕС в соответствии с заключениями Европейского совета о 20. 7 июня. Сегодня Украина обнародует доказательства того, что Россия активно поддерживает террористов, действующих в Луганской и Донецкой областях. Об этом заявил заместитель главы администрации президента Украины Валерий Чалы. Послам иностранных государств, в частности, продемонстрируют факты нелегального пересечения границы с российской стороны военной техники. Речь идет не только о безопасности и территориальной целостности Украины, а и о угрозе Европе в целом. Эта ситуация приобретает уже совсем иное звучание в Европе и мире, подчеркнул Валерий Чалы. Силы АТО продолжают фиксировать российскую поддержку боевиков на территории Украины. Возле антрацита Луганской области, после зачистки территории от боевиков на их огневых позициях, изъяли мину пакет зарядов, чехол на каску камуфляжа вооруженных сил России и сухпайок российского производства. На Луганщине минувшей ночью террористы продолжили атаку сил АТО. Боевики нанесли удар из установки ГРАД по позициям украинских военных в Луганском аэропорту. Об этом сообщают в пресс-центре АТО. Кроме этого, из стрелкового оружия банформирования обстреляли блокпосты наших военнослужащих и у поселка Старая Краснянка. В обоих случаях потерь нет. В то же время, при попытке прорваться через блокпост возле села Зеленополье, силовики уничтожили два автомобиля с наемниками. Точное число убитых уточняется. Говорится в сообщении пресс-центра Ато. Россия угрожает точечными ударами по Украине. С таким предложением выступил вице-спикер Совета Федерации Евгений Бушмен. Он подчеркнул, речь идет не полномасштабной операции, а о единичных ударах по позициям, откуда обстреливают российскую территорию. 13 июля власти Ростовской области сообщили, что на территорию региона залетел снаряд из Украины, попавший в жилой дом. В результате погиб мужчина, еще две женщины получили ранения. После этого Москва угрожает Киеву необратимыми последствиями. Украина же опровергает. Обвинения Кремля. Поступает информация, что это сделали украинские военные, но это полная ложь. Данные не соответствуют действительности. У нас много фактов, когда террористы совершают специальные провокационные обстрелы также и российской территории, и потом обвиняют в этом украинских бойцов. Сегодня консул Украины в России попытается встретиться с летчицей Надеждой Савченко, и после этого будет отработан механизм ее освобождения. Надежду удерживают в СИЗО Воронежа. В МИДе Украины отмечают, важно, чтобы консул услышал лично от Савченко, как она попала в российскую тюрьму. Напомним, офицер-летчик Надежда Савченко воевала на востоке Украины в составе добровольческого батальона «Айдар». В июне она попала в плен к террористам под городом Счастье Луганской области. Россия должна незамедлительно принять меры по деэскалации конфликта на Донбассе. Об этом шла речь во время телефонного разговора президента США Барака Обамы и премьер-министра Великобритании Дэвида Кэмерона, сообщает пресс-служба Белого дома. Лидеры двух стран в очередной раз пригрозили Москве ужесточением санкций и выразили обеспокоенность по поводу нарастающей напряженности в восточной части Украины. За пять лет Украина может сократить потребление природного газа на 5 миллиардов кубометров в год. А при переходе котельных на биотопливо ежегодная экономия может составить 5 миллиардов гривен. В свою очередь это позволит трудоустроить десятки тысяч людей, которые будут задействованы в производстве доставки и реализации альтернативных видов энергоресурса. Об этом заявил вице-премьер-министр Владимир Гройсман. Эти кошты будут оставаться в Украине. И так называемый мультипликатор – эти средства останутся в Украине, и так называемый мультипликатор будет достаточно серьезным с точки зрения развития и создания новых рабочих мест. Нам нужны будут котлы и заготавливать, транспортировать и хранить биомассу. Тысячи, десятки тысяч людей найдут работу в этой сфере. Потенциал чрезвычайно высокий. И то, что мы приняли это решение, дает нам все надежды на системную работу в плане энергозамещения, газозамещения и эффективного использования энергоносителей эффективного выкрасывания энергоносителей. Ну, на этом у меня пока все. Увидимся позже. До встречи.